Того, щоб ми щось змінили. Те, що ми змінили в Одесі, ми похитнули всю Україну. Вся Україна зараз говорить, що Одеса таки Україна. Бо ми з вами дійство козацького роду. І ми не зганьбимо пам'ять наших героїв, загинувших 2 числа. Ми не зганьбимо пам'ять героїв, загинувших на Майдані. І жодна. Сепаратистська істота не буде диктувати в Одесі свої умови, бо Одеса була Україною, Одеса є Україною і буде Україною. Слава Україні! Слава! Герой слава! не увагу! Герой не вмирай! Сегодня, сегодня, наконец, произошло то, чего мы ожидали. Поменяли начальника управления внутренних дел. И, возможно, этот человек сможет поменять ситуацию в, в своем управлении и сможет наладить, наконец, нормальную работу и обеспечение, обеспечение работы милиции. И объяснить, наконец, милиции, какой флаг она должна поддерживать и защищать. И ваша, наша с вами вместе задача, наша задача вместе с вами, контролировать теперь власть, чтобы она больше никуда не могла повернуть свои, свои, свои желания. Только, только единая Украина ⁇ это наша главная цель. Поэтому Одессу поддерживают и в Америке, и в Канаде, и, и в Израиле. Вся, вся Европа и весь мир поддерживает Одессу. Поэтому наша задача удержать Одессу и не дать, не дать сдать Одессу. Слава Украине! Слава! Украина! Слава Украина! Слава Украина! Слава Украина!